посмотрела белочек, иду дальше. Такие нехорошенькие, там особенно малыши. Такие прям вообще забавные. Скачут, прячут орешки. Ну-ка, это качели заработали. А, работают, значит, они в будни, просто на них никто не катается. Поэтому кажется, что они не работают. На самом деле они работают, оказывается. Просто мало желающих покататься. В выходные-то много катается. Деревья здесь такие огромные. Пушкинская осень. Чек был, да, только вот, но не знаю, давайте так.
интересно, как это все зеркально. Интересно, тут дороги расходятся. Понравилось мне, как тут все устроено. Красиво. Здорово. Здорово тут. Здорово придумали. Красиво. Каждая лелка, она разная. Не совсем они все одинаковые. Каждая лелка, на каждой лелке что-то свое есть особенное. Центральная, она центральная. И здесь такая. Сталика тоже красиво очень. Так хорошо. Вообще, прям такое умиротворение. Тихо, так классно на улице, так приятно. Не холодно совсем, ветрено. Не хочется даже уходить. Не хочется совсем уходить. Хочется тут гулять и гулять. Красота.
слышно, как листья падают, шуршат прям. Они так громко падают, кстати. Три нуля у тебя видно. Да нет. Чего нет? Сюда сломать. Кто больше листьев поймает. Да, кто больше поймает, это здорово, кстати. Интересная игра. Извините, пожалуйста, что я тут долго хожу. Это так здорово. Такое умиротворение, что я никак не могу уйти. Классно, так красиво. Тишина такая, вообще так классно. Собачка рыженькая, но все равно светленькая. Вон еще одна. Сегодня у меня день светлых собачек. Ну, не совсем беленькая, но не темненькая, рыженькая собачка. Слева видно. Что деревья. Я снимаю, но я ее сама ее не вижу. Надеюсь, что видно ее будет. Здесь тоже какая лейка красивая. Ведет на детскую площадку. Кустики такие украшенные листочками. Листочками, как зеркальное, прям зеркальное отражение. Интересно. Листья падают, но не знаю, наверное, будет не видно. Не буду утомлять никого. Уже и так, наверное. Надоело смотреть.
Я еще не падаю. Тебе там на дерево лежит. Ну, ушах.